Здравствуйте, друзья! Меня зовут Дмитрий, и сегодня я расскажу вам о новых каминных топках от компании STAV. Еще совсем недавно эти каминные топки были представлены в рамках выставки «Салон каминов». Ну а сегодня уже рабочая топка серии F1100W подключена к рабочему дымоходу, горит, и, естественно, мы сегодня посмотрим, как она работает. Я вам расскажу об основных технологиях, которые интегрированы в эту каминную серию. Ну а вы пишите обязательно в комментариях, что вы об этом всем думаете, подписывайтесь на канал Pitch Обзор, ну а мы начинаем. Серия топок F от компании STAV состоит на сегодняшний момент из трех моделей. Это F750W, это F900W и F1100W, как раз таки, которая сейчас за моей спиной работает. И сегодня, естественно, мы ее будем прожигать, смотреть, как она себя будет демонстрировать в разных режимах горения. Но я практически уверен, что нас она с вами приятно удивит. Стальной корпус каминных топок STAV выполнен из высококачественной высоколегированной стали, произведенной шведским концерном Saab. И хочется отметить отдельно, что марка стали разработана специально под эти каминные топки STAV и больше не для кого. И разработана с учетом эксплуатации каминов при высоких температурных нагрузках, а также механического воздействия. Как вы уже, наверное, все заметили, основную часть фронтальной стороны камина у нас занимает витрокерамика. Кстати говоря, она японского производства Neokeram. И чтобы стекло камина максимально долго оставалось чистым, чтобы ничего не мешало обзорности огня, в каминной топке серии F интегрирована система STAV Cleaner, которая реализована за счет правильного распределения горячих потоков воздуха. И эти потоки настолько эффективно обдувают обзорное стекло, что независимо от режима работы нашего с вами камина, будь это активный режим горения или длительное горение, стекло пачкаться не будет. Управление воздушными потоками в нашей сегодняшней каминной топке мы реализуем при помощи всего лишь одного регулятора. Называется эта технология Simple Motion. И, соответственно, передвигая из одного положения в другой этот регулятор, мы контролируем, по сути, процесс горения. То есть максимально это значит у нас интенсивное горение, среднее положение это среднее горение и крайнее, это значит, у нас камин переходит в режим длительного горения. Ну а сам воздух в камин попадает через специальный клапан Air Cross. Дальше воздух распределяется по воздушным коридорам уже внутри каминной топки, и при помощи уже вышеупомянутого регулятора под названием Simple Motion мы, собственно говоря, этим потоком уже и командуем, и контролируем весь этот процесс. И отдельно хочется отметить, что клапан Air Cross может быть установлен не только с левой или с правой стороны, но а также сзади нашего отопительного прибора. А подводить воздух мы можем из подвального помещения, с улицы, ну из любого, скажем так, альтернативного помещения, нежели в том, где установлен сам камин. Ну что ж, пришло самое время уже посмотреть, как камин будет работать и будет гореть. Естественно, я хочу это продемонстрировать и посмотреть сам. Сейчас я передвину регулятор в фазу активной подачи воздуха в наш замечательный камин. Открою дверцу. Я потихонечку буду открывать дверцу камина и, соответственно, буду подбрасывать дрова. В связи с тем, что топочная камера у нас нашего очага большая, открывать дверцу резко мы не будем. И, собственно говоря, сейчас мы подбросим в камин раз, два, три дровишки. Сейчас я чуть-чуть красивее хочу распределить дрова, что-то я не очень, скажем так, сделать симпатично. Вот так вот будет получше. Во! Кстати говоря, ручка, вот я ее сейчас трогаю рукой, без перчатки, работает камин уже очень давно, но ручка не горячая. То есть она на самом-то деле абсолютно не горячая, ее можно даже вот так вот полностью обхватить. То есть тепло от стекла идет, а сама ручка нет. Но все равно лучше пользоваться перчаткой, чтобы не обжечься. Я думаю, что комментировать картину огня
внутри очага бессмысленно, потому что все очень красиво, наглядно демонстрируется. А сейчас хочу немножко поговорить про футировку, которая установлена внутри топочной камеры. Называется этот материал All Keram, это камень. Естественно, он выполнен по специальным технологиям. И в нашем сегодняшнем случае это светлая керамика, еще есть вариант темной керамики, то есть у клиента есть выбор, да, какую керамику установить. И стоит отметить, что светлая керамика при интенсивном горении, при высокой температуре внутри очага, она очищается самостоятельно. То есть мы сейчас видим, что интенсивный огонь, и керамика уже значительно посветлела. По самой работе камина. Сейчас у нас установлен режим интенсивного горения. Дровишки у нас уже все схватились. Вначале мы переводим топку в режим среднего положения нашего регулятора. И через секунд 10 я уже полностью его переведу в режим длительного горения. И мы с вами увидим, как картина внутри топочной камеры значительно изменится. Огонь станет плавным, медленным. И через некоторое время наш камин перейдет в полноценный режим длительного горения. Ну, собственно, мы уже это видим. Вот такая вот история. Красиво и очень быстро. Этому способствует высокая герметичность и качество сборки камина Staff. В нашем случае, и тут без комментариев. Моментально у нас режим огня поменялся, независимо даже от огромных размеров самого очага. Все-таки это старшая модель под названием F1100W. Поэтому, друзья, переводим его обратно в интенсив, и вы все увидите, как она моментально изменится, картина огня внутри очага. Резюмируя наш сегодняшний видеоролик, наш обзор, который получился достаточно быстрым, но в первую очередь потому, что я не хотел углубляться очень сильно в техническую составляющую. Лучше мы снимем несколько видеороликов и про технологии будем говорить отдельно. Все-таки сегодня такой более эмоциональный видеоролик хотелось сделать, показать, как горит огонь. По моему мнению, это самое важное. А все технические моменты нужно знать и нужно понимать. Но я думаю, что да, как я уже сказал, в следующих роликах мы это все покажем. Давайте еще раз мы переведем его камин в режим длительного горения. Опять же, посмотрим, насколько быстро в этот режим он переходит. Ну, собственно говоря, все видно. Вот. Ну, а вам, дорогие друзья, хочу сказать следующее. Обязательно, во-первых, напишите в комментариях, как вам камин Staff. Мне кажется, что это просто превосходный камин, который украсит практически любой интерьер, любой дом. И соотношение цены и качества в серии, в F-серии от компании Staff, я считаю, что реализовано идеально. То есть, на самом-то деле, ну, такой большой размер топки и настолько точное, настолько четкое регулирование, что, ну, на самом-то деле, ты понимаешь, что все технологии, которые интегрированы в эту серию каминных топок, ну, это все не просто работает, а идеально работает. Поэтому в следующий раз, как я уже сказал, мы обязательно поговорим о прочих технологиях. Подпишитесь на канал Pitch Обзор, пишите в комментариях. С вами был Дмитрий, и до скорых встреч.